Всем привет, с вами я, Пикулина, вы на нашем канале, ставьте лайки, жмите на колокольчик обязательно, чтобы быть в курсе наших событий, пишите комментарии, оставайтесь с нами, жмите на колокольчик, всего вам самого доброго. Недавно была очень хорошая погода, светило солнышко, было ясно. А сегодня мороз минус 18 на улице, жуткий холодный ветер, метель воет. Холодина. У меня окна все позамерзали. Сколько снегу. Слышите, как ветер воет? Всем еще раз всем приветик, всем привет, с вами Анечка, вы на моем YouTube-канале, всем хорошей цены, позитив. Я для вас сняла на балконе. Что у нас делается? Жуткая метель на улице, мороз минус 18. Передают морозы сильные, метели. Сейчас буду кушать. Мне надо покушать очень вкусный суп с макаронами. Лук такой домашний, зелененький. Так что всем желаю отличного настроения, позитива, всего самого доброго. Подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик, чтобы быть в курсе всех событий. Пишите комментарии, ставьте лайки, делитесь видео. И всего самого доброго вам, всего самого позитивного. И до новых встреч. Сейчас кушает. Всем желаю приятного аппетита.